выиграть бюрократизм, к мандатам почтения нет. К любым чертям с матерями катись любая бумажка, но эту по длинному фронту купе и, говорит, чиновник учтивый движется. Паспорта отдают, и я отдаю свою пурпурную книжицу. К одним паспортам улыбку рта, к другим отношение плевое. С почтением берут, например, паспорта с английским двухспальную левую.

Вопрос он взял, и он взял мою муху я его фазал, у него я его захватил, Я волком бы выиграл с бюрократизмом. Что? Я волком бы выиграл с бюрократизмом. А волком бы? Я волком бы выиграл с <laughs> бюрократизмом бюрократизм. Четко это говорит. Я волком бы выиграл с бюрократизмом. К мандатам почти не нету. К любым чертям с материалами катись. Любая бумажка, но эту по длинному фронту кубейкают, кают, чиновник почти движется. К паспорта, э, паспорта сдают, и я сдаю мою пурпурную книжечку. К паспорта улыбку рта, другим отношения плевая. спокойнее. С почтением берут, к примеру, паспорта с английским, двухспальную левую. Глазами доброго дяди выев, не переставая кланясь, берут, как будто берут чаевые, паспорт американца. На польский, как пишут коза, на польский выпячивают глаза в тупой полицейской слоновости. Откуда ему? И что за географические новости? с к мандатам почтения нету, к любым чертям с материальной катись, любая бумажка, но эту по длинному фронту купе и кают, чиновники почти движутся, к одним паспортам ул круто, другим отношения плевое. С почти берут, например, паспорта, то углава английские левые. Глазами доброго дяди Выев берут, как будто берут чаевые паспорт американца на польский, глядя при квартире в глаза. на, на польский глаза. На польский! Да. Говорите это четко в конце то концов, а? На польский? Как ты Шукшина читал, вспомни? На польский купящего глаза. Тупой? Я волком бы выиграл бюрократизм. Мандатом почтения нет. Мандатом почтения нет. К мандатам почтения Доклевать. нет. Да К любым чертям с материальной котиха. Да. И есть разница, девочки? Да. Между нами двумя. Да, двумя. Да. Понял? У меня, конечно, не самое четкое речь, но дай ты людям понять, что ты хочешь. Соберись.